кроме того, что я являюсь руководителем предприятия, которое это тепло генерирует, я еще являюсь точно таким же, как и все, плательщиком за тепло. Вот. И точно так же в расчетках, которые приходят, я это вижу. Вот. Давайте попробуем понять, почему это происходит. Кто является инициатором этого? Мы все хорошо знаем, когда подорожал газ. И насколько он подорожал для населения. Он подорожал с 1 августа ровно на 50%. Тариф подняли. С 1 января. То есть период августа или январь мы работали по старому тарифу. Расчеты за газ никто не отменял. Более того, мы все понимаем, насколько жестко сегодня за этим все следят. Кстати, Технова, ну, наверное, одно из тех успешных предприятий, которые в последнее время э, уверенно хорошо платят за газ. Прозвучал вопрос, каким образом будет формироваться тариф. Ну, я уверен, что вне зависимости от формы собственности тариф будет формироваться примерно так же, как это происходит сегодня. Сегодня есть государственный регулятор. Да, там есть много непонятных вопросов, как это будет. Э -э вчера, условно говоря, это происходило по одному механизму, сейчас заложен, но еще не реализован новый, до конца непонятно как. Но в любом случае мы не имеем возможности по своему желанию менять тариф ни в большую, ни в меньшую сторону. Это сегодня прерогатива государства. Поэтому мы будем действовать исключительно в этих рамках. И то, что сейчас произошло, ну, я могу объяснить, тариф поднялся, ну, в целом по Украине где-то процентов до 25. И только на газовую составляющую, больше ничего. И он как был у нас, в частности, для населения, так и остался убыточным для населения. Но тем не менее.